Fireplace Talk или Fireside Chat. Разговор у камина или чат у камина. Формат и термины в последнее время часто употребляемые в конференциях по образовательным технологиям. Публичный разговор между двумя и более личностями не за классическим столом, а в уютном уголке, таким образом, чтобы создать атмосферу, иллюзию интимности, приватности. Исторический термин возник в 30-40-е годы в США как обобщенное название ради обращения президента Франклина Рузвельта к американскому народу, в которых освещались актуальные политические и экономические вопросы. Беседы стали примером первого прямого доверительного общения высшего государственного лица с гражданами, а Рузвельту обеспечили высокую популярность среди избирателей. С тех пор концепция превратилась из односторонних обращений в двусторонние дебаты и были популяризированы мероприятиями сообщества технологических стартапов на конференциях EdTech. Иногда они даже заменяют на конференциях приглашенные доклады. Почему чаты у камина? Имея форму неформальной беседы, они позволяют вам, как организатору мероприятия, рассказать о новых историях от профессиональных спикеров, которые часто повторяют один и тот же материал, помочь менее опытным ораторам донести контент удобным для них способом, извлечь действительно релевантную информацию, включая вопросы аудитории, увеличить вовлеченность аудитории, избавить спикеров от трудоемкой подготовки слайдов. Как провести сеанс беседы у камина в вашем мероприятии? Нужно создать неформальную обстановку, привлечь хорошего модератора, подготовленного модератора, подготовить вопросы с гостем и использовать интерактив, опросники, то есть саму технологию EdTech. Поэтому чаты у камина естественны для конференции по образовательным технологиям. Это Fireside Chat, чаты у камина.